Слава Україні! Слава нації! Шановні громадяни, сьогодні на нашому Майдані Незалежності продовжується Революція Гідності. Я хочу, щоб сьогодні ввечері ми згадали її ідеали та її героїв, її символи. Такими символи є Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Небесна Сотня, вулиця Інститутська Грушевського. Також таким символом революції гідності є простий хлопчина, який грав у ті зимові дні на барикадах для простих майданівців. Це піано екстреміст. Сьогодні він у нашому місті і він сьогодні перед вами дасть свою програму і виліє перед вами свою душу. Я буду сьогодні грати прозвітіння. Я рад наконець попасть у ваш город. Оказалось, это един... один... один из трех городов, в которых еще не был в Украине. Остался еще Донецк. Туда я думаю, на танке уедем. По-другому пока не никак. Я не вижу своего концерта в Донецке. Я буду сегодня играть свои произведения из первого альбома, который называется «Захар Твильных Сердец». Это те слова, которые были написаны на моем щите во время противостояния на улице Грушевского. И сыграю несколько новых произведений. Их не так много, поэтому я ну, сразу предупреждаю, концерт будет не такой большой, как бы вам хотелось бы возможно. А некоторые произведения я просто буду говорить название и и еще огромная просьба. Подойдите, пожалуйста, ближе, потому что я, я хочу вас чувствовать. Мне это важно. Thank you. Я сыграю, пожалуй, наверное, самое лучшее, на сегодняшний день, из своих произведений, но это, мне кажется, самое лучшее. Оно закончено было сравнительно недавно, в декабре прошлого года, на шерке Бутовка, во время ну, я играл в 93-й бригаде, там не только в 93-й было, ну, много ребят было, я играл им это произведение, оно было еще не доработано, и вот в процессе игры оно было завершено наконец-то. Оно называется «Зима». Это произведение не о, времени года, а скорее о периоде жизни каждого человека, периоде жизни, который больше всего напоминает зиму.